Не туда едет, куда надо. Он думает, что будет рулить им просто. Ага. Что-то он у него. Так а что? Не, он не рулит. Он не рулит. Так он и не должен рулить. Чё он будет рулить? Он должен рулить. Да, там у него, знаешь, как жопа придавлена. У вас Он сидит на ней. руль маленький. Он же ей же и пытается рулить. Нет, он тягает ведь нос догружает. Да где она? Как это Когда думал? он будет хорошо газовать, он же не газует. А надо и рулить, и газовать. Руль-то ведь от газа зависит. А он что не газует-то? Он как газ бросил, так он не будет. Ну пусть проедет, что? Бензин ездит, пусть проедет. Туда-сюда. Да, маневренности. Запоздалая у него реакция. А так они и ездят. Запоздалая реакция это рулем. Почему прямо по воде лодки ездят? Вы Так чё? нет, пока ты газуешь, он его слушается. А газ бросил, ты что толку, ты им махать-то? Не, она по воде-то пойдет, она на грифе грифе он пойдет. заносит, а зад-то у него тяжелый. Он еще сам 100 килограмм весит. Управляемости может не хватить, у вас рулек маленький, угол поворота маленький. Лодка тяжелее. Ну, на воде надо пробовать. Они в любом случае такие виражи большие закладывают. Почему можно на месте разворачивать? Ну, если перед загрузить. Куда ты там сомнешь, Он газ сбросит, оно встанет, все, что? полом идет. Пластик надо, пластик. Не скользит Что она? это? Резиновое дно. Она не скользит. Голосом-то тащишь его, пустой-то тяжело. Ну, она не скользит. Там резина или ПВХ? Резина-то. Там броня снизу? Да. Ну, конечно. А вы тягу-то тут мерили с этим глушителем? Нет еще. А может тяги-то нет, то и не едет. Там я может килограмм 40. Я сейчас такометр одену, если он взял те обороты, что были, когда было 60,